Всем привет! Вы на канале Заброшенная Прибалтика. Заброшенные дома скрывают много интересного. Здесь можно найти невероятные тайники под полом, документы прежних жителей и различные предметы из прошлого века. Зайдя в такой дом, ты как будто попадаешь в прошлое на несколько десятков лет назад. Приятного просмотра! Есть кто? Сегодня я решил прогуляться вдоль линии электропередач. Вот и первый дом. Похоже, что заброшенный. Пусто. Какие красивые резные окна. Цветы. Похоже, искусственные. Есть кто? Прихожая. Немного посуды. Оригинал. Написано. Какая-то интересная фабрика. Похоже, уже современная. Стаканы старые. Зубы. Искусственные. Весы. 10 килограмм. Столовые приборы. Из алюминия, похоже. Чайничек. Рижский. Лекарства. Ух ты! Пол прогнил уже. Как-то здесь пустовато. Старая страховочная система, что ли? Очень похоже. Света нет. Плиту разобрали. И что-то здесь искали.
Кухонный уголок. Умывальник. Время здесь остановилось в 2005-м. Не может быть. 2011. Выходит, люди не живут здесь 12 лет. Красивая. Тоже рижская. Православный календарь. Утюг. А знаете что? Этот красавец 66-го года. Сделан в Харькове. То есть ему уже больше 50 лет. Обалдеть, конечно. Ух ты. Одежда висит. Как будто даже ее недавно повесили. Пыли нету. Пусто. Ботинки. Чьи-то. Весьма неплохие, кстати. На меху даже. Телевизор. Samsung. А это, похоже, прежние жители. Странное место. Вроде и заброшено 12 лет. Но это одежда. Еще комнату я пропустил. Вот она. Небольшая спальня. Аптечки. Аптечка универсальная. Даже полная. Удивительно. А это аптечка еще советская. Ну-ка. Тоже полная. Кофе 2013-го. Выходит, тогда 10 лет дом заброшен. Ладно. Пойду дальше. Есть еще чердак. Но у меня нету лестницы. Не, ну эти окна, это красота. И это банька. Только ей уже
очень плохо. Вон, веники лежат. Отправляемся дальше на поиск следующих домов. Дорога стала уже совсем заросшая, а значит, там может быть что-то интересное. Очень старая яблоневая роща здесь. Обвалившийся сарай. Сколько всего. Какое тут все старое. Сгнившее. Сарайчик для скота, похоже, был. Еще один сарай. Еще один склад. Такой вот хутор посреди леса. А на доме висят таблички, что ведется видеонаблюдение. Не знаю, насколько это правда. Тут могут быть и в кустах камеры фотоловушки. И все окна, похоже, закрыты, а внутри занавески. Очень интересный дом, конечно. Похоже на баньку. Снова этот запах. Эх, я попарился. Тут неподалеку есть еще один дом. Я вначале схожу туда, а потом попробую вернуться уже в этот дом. А вот и этот дом. Там нету стены, что ли? Да. А что внутри? Терраса. Ой. Это что, подвал? Такой глубокий. Дом уже разграбленный. И практически пустой. Но вот это вообще как? Но это не под всем домом. Это только под одной комнатой. То есть сюда пришли, допустим, кладоискатели. Они простучали весь пол, наверное.
поняли, что тут что-то есть, и специально разобрали доски, чтобы что-то найти. А там так-то много чего можно было спрятать. Военный билет СССР. Абаев Петрович. Интересное имя. 33-го, 53-го года рождения, а служил он в 71-м году. Ровно в 18 лет пошел в армию. Семейное положение холост. Национальность русский. Интересная находка. И часы. Электроника 53. Электронные, причем не стрелочные. И газета. Газета у нас 2006 года. Интересный, однако, дом. На столе лежит тетрадь. И вторая тетрадь. РСШ Абаева. Того самого человека, чей военный билет я видел. Газовая сварка. Теория по сварке. Билет номер 1011. Это он готовился к экзамену. Здесь написаны вопросы билетов. А какой почерк, кстати, красивый. А это тоже про сварку. Да. Все те же конспекты. Весьма интересно. Новокаин. Это, я так понимаю, было лекарство обезболивающее. Как-то я такое уже встречал в старых домах. Пока я сидел, отдыхал, заметил на полу разные документы. И по ним отследил историю жизни Абаева, вот этого человека. Родился он в 1953 году. Вот это его свидетельство о 8-летнем образовании. Закончил школу в 1968. Потом он пошел в армию. Его военный билет. В армию он пошел в 1971 году. А это уже его удостоверение о том, что он окончил Центральный учебный комбинат в городе Резекне. Освоил специальность стропольщика в 1988 году. А это технический паспорт от трактора. У него был трактор Т-40, сделанный в Липецке.
А, Абаев это фамилия. Звали его Анатолий. А я что-то подумал, что Абаев имя. Ну да. Если он до сих пор жив, у него в этом году будет юбилей 70 лет. Надеюсь, у него все хорошо. Еще нашел тут открытку и фотографию. На долгую память Анатолию от Людмилы. Вспомни и взгляни. А фотография Анатолия непростая. Если встретиться нам не придется, если так уж жестка судьба, то пусть на память тебе остается. На долгую память Вере от Толика. 74 год. Интересно. А это, наверное, была его мать. Людмила. 84 год. Дождик закончился, и я иду обратно к прошлому дому. Интересно, что же там такого внутри? Посмотрим дверь. Закрыто. Ну да. Неужели? Я сейчас зайду в дом. А, да. Только тут пола. Ёп. Пола просто нету. Все сгнило. Как тут идти? Вообще не знаю. Жесть. Просто жесть. Так. Загляну сразу вовнутрь. Есть кто? — 2005. Гладильная доска. Тут довольно уютно. Святой уголок. Ух ты. Тут даже порядок так-то. Книги. Автомобиль Волга. Не видно. А вот 59-го года выпуска. Автомобиль
Справочная книга автомобилиста. Электрооборудование ВАЗ. Устройство и ремонт. 97-й. Весьма интересные книги. Пылесосы. Аудра. А второй пылесос Уралец. Непонятно год выпуска, но это советский пылесос. Может быть, 83-й? У меня такое ощущение, как будто есть кто? Это уже совсем паранойя. Подумал, за дверью кто-то может стоять и подпирать ее. В общем, у меня такое ощущение, как будто здесь кто-то бывает все-таки. И дом не совсем-то и заброшен. Шкаф, конечно. Ух, красота. Хотя пахнет здесь плесенью. Вряд ли тут кто-то прям долго находится. Ладно, пойду-ка я отсюда. Опять этот пол. Опа! Пропустил керосинку. Вот она, красавица. А вон там вторая. Кстати, я забыл проверить свет. Лампочка новая. Нету. Но вход, конечно, оказался гораздо легче, чем я ожидал. Фу. Что ж, вот такой сегодня получился выпуск. Довольно интересные дома. Всем удачи и до новых встреч!